Всем привет! Сейчас я вас научу делать вот такие вот прикольные штучки. Берем магнитик, сбиваем его вот так вот, посильнее. Он не должен быть вот так вот, он должен быть вот так вот. И пробуем. Но пока у меня ничего не получилось, значит нужно все обглаживать. Не получается, пробуйте. И последняя попыточка. Это мы подарим маме. Вот. А вот это отдаем деткам. Пусть играется. Мамочке лучше не нужно, это деткам, чтобы играть. Вот. Пробуйте мастерить. Это прикольная игрушка. Всем пока-пока. Всем привет. Я Ксюша. Сейчас я вам покажу свой домик. Здесь у меня гардеробная Эльза. Вот тут 3 платья. Тут она спит у нас. Тут они спят. Тут их игрушечки. Это, кстати, алфавит. Вот это вот штучки такие. Это пастики. Они их собирают. Тут их гардероб тонкую. Он постоянно ломается. Вот. Это, напомню, зеленый, это розовый. Давайте уже поиграть. Берем розовую. Угу. Вот розовый берем. Я возьму вот это вот платье и на нее наклею. Так, берем ботиночки вот такие. Нет, эти вот домашние. Ну, она сейчас будет гулять против. Да. Гулять пойдет она. Значит, берем вот такие ботинки. И берем бантик ее, любименький. И клеим. Вот так. Красавица. Берем зеленую. Вот она. Убираем это. Вот так что я возьму вот. Вот это вот платье, оно, правда, без рукавов. Поэтому я еще возьму курточку. Вот, курточка. И берем бантик ее. Ну, кстати, берем вот это вот. Это ее бантик. Красотки, скажите.
Мамочку зовем. Да. Берем зеленую. Мама, мама, пойдем гулять. А ты спи. Ладно, только оденьтесь потеплее. Да мы и так одеты. Курточку возьми. Вот так. Ой, вот это вот берем вот это вот. Мне нужно платье. Ну, там тогда будет жарко. Нет, тогда будет не это платье. Курточку уберем. Так, возьмем вот это вот платье, чтобы они были одинаковыми. Ну, одинаковые, потому что у меня есть вот такое платье, тоже с тремя бантиками, тоже блестящее. Одеваем им это и это. Все, они готовы. Все, они пошли гулять. Их дома нет. Они ушли. Идем мы. Все. Они, в принципе, ушли. Вот эта штучка у меня не будет. Мне просто не будет. Это будет их включатель света. Эльза включает свет. И они включают. Так, пора бы одеться. Выбираю свое домашнее платье. Скоро у нас Новый год. Скоро Новый год, поэтому одеваем вот это платье. Это на вот. Девочки, они ушли, блин. С кем я общаюсь? Ладно, пожалуйста, так, выключаем. Это быстро стемнело, что девочки не заметили. Сейчас они придут, снимут все. Мы пришли. Мы пошли на чемпионат мира. Смотри, что выиграли. Это так одевается. Все понятно. Девочки, идите мыться и спать. Уже ночь. Ладно, мамочка. Побежали. Завтра Новый год. Ура! Мама пошла спать тоже. Все, выключаем свет. Бай-бай.